Вот уже ровно тысячу дней нашим государством управляет правительство Януковича. Тысячу дней, срок не маленький. Конечно, если работать. Вы скажете, наше правительство не работало? Работало. И еще как? Возьмем хотя бы проведение тендеров, госзакупок. Работа трудна во всех отношениях. Пилите, Шура, пилите сами представьте, сколько нужно затратить сил и энергии, чтобы найти для себя любимых малину по цене 672 гривны за килограмм. Это не так-то просто, друзья. А купить второй вертолет для президента за народные деньги тоже тяжело. Я бы вот этого не смог никогда. Жалко, что вертолет не голубой. Так бы все знали, что летит волшебник. А как трудно и утомительно делать добро. Покупать транспорт для больниц и ремонтировать дороги, особенно за наши деньги, особенно от своего имени, особенно перед выборами. Ни для кого не секрет, что у нас в стране с большим размахом и очень громко любят презентовать повышение пенсии и стипендий аж на 15 гривен. А вот государственные тендеры на миллионы долларов почему-то проходят тихо и незаметно. Ну, магием. Не могем а могим.